Всем доброе утро. Сегодня 20 декабря, понедельник. Я к вам сегодня ненадолго, потому что чувствую себя отвратительно. И мой кашель мне не даст с вами долго разговаривать. Получается так, что в четверг вечером я совершила огромную ошибку. Я купила себе бутылочку 0,5 темного Лидского и решила себя чуть-чуть побаловать. Но я не думала, что у меня пойдет аллергическая реакция еще и на пиво. У меня получилась тяжелая аллергическая реакция. И я сейчас выхожу из этого состояния. В данный момент мне дышать тяжело. Мокрота очень сложно отходит. Бронхи мои спазмировались. И получается, что... хреново мне. Одним словом. Больше это никак не объяснишь. Ой, у меня все отекло, все, что можно. У меня отекшая и грудная клетка, и голова, и нос. И, видите, мешки под глазами, щеки бульдожьи. Это просто кошмар. Ну, сама виновата. Я уже давно заметила, что у меня идет реакция на спиртное. Но не думала, что именно на пиво у меня тоже пойдет реакция. Я думала, что там, в принципе, 4% всего спирта, градусы. Думаю, там незаметно ничего, все нормально, все хорошо. А нет. Получается, у меня реакция теперь на все спиртное идет. Вот как-то так. Спиртное, значит, мне ни в коем случае нельзя. В пятницу у меня отекало все настолько, что я не могла разговаривать. У меня голосовые связки отекли. В субботу вроде бы стало чуть-чуть полегче, но не до конца. В воскресенье я усилила уже дозу эофилина, потому что не могла справиться со своими задышками. Вроде бы сегодня с утра мокрота уже стала хорошо отходить, но я еще чувствую, что там скопление хорошее идет. Но это надолго, это как минимум неделю еще у меня будет. Потом пойдет на убывающую. Вот как-то так. Не знаю, буду ли я снимать на этой неделе что-то еще. Во-первых, у меня нет времени, у меня очень напряженная неделя будет. Во-вторых, вот здоровье подкачало, будет ли сила у меня снимать. Ну, я потихонечку постараюсь снять, хотя бы вот так на 5 минут к вам выбежать. Муж приехал, сестра приехала. У меня очень-очень-очень много от сестры подарков. Она мне привезла и домашние такие вещи. Домашний халатик. Вот он довольно-таки свободный, широкий, но я люблю такие вещи. Я соберусь силами и потом сделаю обзор на вещи. Похвастаюсь всеми подарочками. Мы вчера еще съездили с ней в ТРЦ. Она мне купила платье с длинным рукавом и с коротким рукавом. У нас не было задачи именно купить, вот как сказать, два платья с коротким и длинным рукавом. Нет, у нас была задача просто что-то купить. И мы купили. Ну вот и все. День рождения я буду свой отмечать с родственниками 24-го. 23-го я буду отмечать на работе. Если я совсем не расклеюсь. Если я совсем расклеюсь, то, естественно, я на работу не буду ходить. Потому что у нас сейчас проблемы с этим. Никто не понимает, что у меня аллергический кашель. Если я буду сильно кашлять, родители начнут возмущаться. У нас уже есть такой ребенок, который заболел, и родительница обвиняет нас, что мы заразили ребенка, что мы принимаем детей, которые болеют. Из-за этого ее ребенок заразился. Хотя у нас не было больных детей эту неделю, был ребенок с остаточным кашлем. Но ей не докажешь. Из-за этого, если она услышит мой кашель,
это я боюсь, и я вообще полечу в тартарары оттуда. Ну вот, как-то так. Не буду сильно долго снимать, потому что сил у меня нету, и чувствую, закладывать сейчас нужно будет откашляться. Вес мой 85 с копейками, то ли копейки это 5 или 7, то ли 85,7, то ли 85,5. По-честному, я 2 раза становилась и 2 раза по-разному. Один раз 85,5, другой раз 85,7. Как-то так. Ну ладно, всем пока-пока. Не болейте, не берите с меня такой ужасный пример.